Добрый день, меня зовут Максим, и сегодня я хотел бы поговорить о важности подготовки автомобиля к зимнему периоду. Наверное, у каждого из вас в голове возникает вопрос, а запустится ли мой автомобиль холодным зимним утром? На этот вопрос я и помогу вам сегодня ответить. Наш автоцентр запускает ежегодную сервисную акцию «К зиме готов». В данную акцию входит диагностика по 15 пунктам, среди которых, например, проверка генератора, проверка аккумуляторной батареи, проверка температуры замерзания охлаждающей жидкости. Всю подробную информацию вы можете узнать у консультантов нашего автоцентра, либо же на сайте. Стоимость данной услуги составляет 690 рублей. Также есть возможность стопроцентной оплаты с бонусной карты. Если же у вас нет бонусной карты, вы можете оформить ее на нашем сайте. Данная акция позволит понять, готов ли ваш автомобиль к зиме.